В Сеуле нас ждали Надя с Костей. С Надей в 2019 году нас свела творческая деятельность. И, конечно же... Да, если вы вдруг не знали, друзей можно найти, играя в видеоигры. Да и потерять их даже можно по той же самой причине. В 2021 году я также стал одним из свидетелей создания их с Костей семьи. Петя был против того, чтобы выехать на автобусе, и предпочитал комфорт. Я, собственно, не возражал, да вот только билетов на скоростной поезд до Сеула на субботу уже не было. Поэтому пришлось ехать все же на автобусе. Договорились встретиться мы в очень популярном районе Сеула, на станции Хондэйпку, названной в честь университета Хонгик. Здесь постоянно тусуется молодежь из других стран. После дартса мы продегустировали необычное макколи, рисовое корейское вино. В этом месте его хозяева варят сами, поэтому оно в корне отличается от того вина, что можно купить в обычных магазинах. Вкус настолько освежает, что с трудом поворачивается язык назвать это вино алкогольным напитком. Едва ли крепче кефира. Последнее необычное место, которое мы посетили в тот с Петей день, было это. Соблазнительный вариант о том, чтобы переночевать сегодня именно здесь, был озвучен сразу же. Искушение было велико. Однако завтра у меня были намечены еще встречи с теми, кого я давно не видел, поэтому лучше было бы все же провести время в горячем бассейне сауны, а не за занятием для настоящих мужчин. И последнее место, которое мы посетили в тот день, был бар Art Monster. После мы попрощались с Надей. Я обещал приехать и навестить их с Костей уже в следующем году. С Петей мы попрощались на следующий день после ночевки в сауне. Он вернулся домой на поезде в Пусан. И на этом моя поездка в место, которое называю вторым домом, была окончена. Время, которое я провел там после моей поездки в 2019 году, было просто безупречно. С этим городом я буду иметь тесную связь до конца своей жизни. Безусловно, есть еще много мест, где я хотел поностальгировать, людей, с которыми хотел встретиться. Но за 2,5 дня успеть сделать все задуманное в этом городе невозможно. Поэтому как-нибудь в следующий раз. Спасибо, что досмотрели до конца. Значит, наверное, вам было интересно. Это самое главное. Ставьте лайк и пишите в комментариях, если хотите увидеть еще подобное видео от меня. Всем пока!